Хей-хей-хей! А с вами Света Чижик, и мы продолжаем играть в игры про Hidden Head. Я убавила так музыку, потому что музыка, честно говоря, не очень приятная, но в принципе давайте же начнем. Лодинг. Загрузка просто. Ох. Господи, реклама. Да что такое? Не нужна реклама. Не нужна. Вроде реклама прошла. Окей, что-то там. Давайте пойдем к школе. Что же нас так трясет-то, как будто мы обкурились. Давайте быстрее. Надеюсь, мы тут в безопасности. Мы проиграли, что ли? По-видимому, мы почему-то проиграли. Бежим. Главное, навернуться тут. А это я могу! Беги, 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 беги. Я не знаю как, но беги, беги, короче, не знаю как, но беги. Проиграли-то. Что? А как? Откуда? А как? Она нас настигла. Короче, это какая-то странная игра. Давайте перейдем к другой игрушке. Что я могу сказать о этой данной игрушке? Что я могу сказать о ней? И мне не очень понравилась музыка, режет уши. Неизвестно, откуда выбирается сиреноголовый, почему-то нас убивает моментально. Ладно, давайте приступим к следующей. Вот, у нас такая вот заставочка. Игра многообещающая. Давайте день первый. Скип. Пропустить. Вот мы, походу, проснулись от кошмара какого-то. Вот так вот. Наш шкафчик. День первый. Телек можно посмотреть? Телек нельзя посмотреть, понятно. В тумбочках что-то есть? У нас есть фонарик. О, как детализированно обработана пыль. Детализированно обработанная пыль. За окном у нас опять темнота. Хотела сказать сугробы, но нет, темнота. Ящики открывать мы не можем. Почему-то дверь у нас вайкап. Типа просыпайся и чё? Ну, я так понимаю, все на голову у нас говорит, да? У нас закрыто. Что тут у нас? Самолетик плюс клик мышки равно самолетик, что? Не очень поняла, конечно. Ванна. Туалет, толканчик. Окно. Люблю, когда темно, тут можно напороться на кого-либо. О, у нас есть один самолетик. Зачем нам? Боже, я думала, что у нас пожар. Что есть похавать?
Я лично никого не вижу. Мне что-то немного страшно. Да и не немного, а очень страшно. Я не хочу выходить, но надо. Ну надо. Можно я не буду выходить? Пожалуйста. Я, конечно, понимаю, что отсиживаться в доме так себе идея. Все равно ничего не произойдет, пока я не выйду. Да и вам скучно будет. Знаете, если я услышу громкую сирену, я за себя не ручаюсь, я убегаю домой. Я убегаю домой и живу дома дальше. Все. Что у нас книги разбросаны? О, еще самолетик. А чем нам самолетики? Кого-то кидать, что ли? Скажите спасибо, я дебил. Я потратила зря самолетик. В любом случае, надо выходить. А что там у нас как? Ладно. Это, понимаю, надо напролом. Куда мы идем? Но мы куда-то идем, это уже хорошо. Куда-то идем. Ну, я просто сделала обзор на эту игру. Можно я спрячусь в травке? Нельзя. И что мне делать надо? Я как понимаю, просто ходить, да? Да. Тут стенка. Я его слышу. Я его слышу. Отвали, падла, извращенец. Отстань от меня. Это что сейчас было? Это что сейчас было? Там же стенка. Короче, как-то странно, ребята. На этом, я думаю, все лучше. Я сделала обзор, а больше его не надо. Хотя... Ладно. Мы толком и не рассмотрели этого семиголового. Нас что-то поймали со спины. Это было странно. Я даже не поняла, что происходит. Дверь по-прежнему закрыта. Ага, спасибо. Что если пойти туда? О. Все, я внутрь. О боже. Корова, что с тобой? Что с коровой? Кто тебя убил? Ты что-то мертвая? Коровочка. Коровонька, вставай, пожалуйста, я тебя умоляю, встань. Я тебя убил.
Там какой-то дом. Стоп, ты меня не обманешь, ты, наверное, не стоп, ты, наверное, сиреноголовый. Ну где ты, сирена? Как-то, короче, странно. Короче, ребята, я не знаю, что такое. Ну, наверное, это... Мы не найдем сегодня сиреноголового. Хотя он, наверное, опять нас откуда-то там поймает, неизвестно откуда. Опять на пролом идти. Это наш дом, я так понимаю, да? Или что? Короче, ребят, не знаю. Думаю, на этом лучше хватит.